Прекрасный день, когда еще раз мы можем приходить к нашему Отцу Небесному, где бы мы ни находились. Господь Бог везде, Он наполняет любое место, где находятся верующие. Господь говорит, где двое или трое собираются во имя Мое, Я посреди них. Сейчас, Господь, на всяком месте, где мы находимся, давайте сейчас откроем наши сердца, будем призывать имя Господа и молиться, чтобы Бог благословил это время хвалы и поклонения, чтобы Бог приготовил наши сердца для принятия Его Слова и для помазанной молитвы. Господь, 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 мы благодарны Тебе за это прекрасное время. Ты Царь царей, Ты Господь, Господь. И мы поклоняемся сегодня Тебе. Благодарим Тебя, Иисус, что Ты, Господь, даешь нам силу, даешь нам благодать, Господь, пребывать в Твоем доме, пребывать, Господь, Иисус, на всяком месте, где Ты находишься, Господь. О, Дух Святой, о, Дух Святой, мы приглашаем Тебя сегодня. Мы нуждаемся сегодня в Твоем присутствии, в наших сердцах, в нашем духе, Господь. О, Отец Небесный, приготовь, Господь, в наших сердцах принятие Твоего Слова Божьего, Господь. О, Господь, наполни нас духом молитвы, Господь, чтобы мы молились Тебе, Господь, неперестанно, Господь, благодаря и восхваляя Тебя, Господь, благодарим Тебя. Господь, мы сегодня в очередной раз приходим к Тебе, Господь Иисус, поклониться Тебе, прославить Тебя, просто благословить Твое святое имя за то, что Ты есть в нашей жизни, Господь. Благодарим Тебя, Иисус. О, аллилуйя. Келемін саған жаратушым, сенің шексіз махаббатың, таусылмайды рахымың. Келемін саған жаратушым, сенің шексіз махаббатың, таусылмайды рахымың. Ұлысың сен ғажайып ұлысың, сенен артық бір күш жоқ. Саған ешкім тең келмес. Ұлысың сен ғажайып ұлысың, сенен артық бір күш жоқ. Саған ешкім тең келмес. Келемін саған жаратушым, сенің шексіз махаббатың, таусылмайды рахымың. Келемін саған жаратушым, сенің шексіз махаббатың, таусылмайды рахымың. Ұлысың сен ғажайып ұлысың, сенен артық бір күш жоқ. Саған ешкім тең келмес. Ұлысың сен ғажайып ұлысың, сенен артық бір күш жоқ. Саған ешкім тең келмес. Саған ешкім тең келмес. Саған ешкім тең келмес. Прихожу к Тебе, Господь, прихожу к Тебе, я с хвалою. Чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. Прихожу к Тебе, я с хвалою. Чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. О, Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. Ты прекрасен и велик, о, Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты.
хвалою. Чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна, прикажу к Тебе. Я с хвалою. Чудеса Твои велики, и любовь Твоя сильна. О, Ты велик, Ты прекрасен и велик, Ты другого нет, как Ты. Ты прекрасен и велик, о, Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. Ты прекрасен и, о, Ты велик, о, Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. Ты прекрасен и велик, о, Ты велик, Ты прекрасен и велик, и другого нет, как Ты. Ты прекрасен и велик, Ты прекрасен, Ты прекрасен и велик, Ты прекрасен, Ты прекрасен и велик. Аллилуйя, Господь! Ты прекрасный Бог! Аллилуйя! Мы поклоняемся только лишь Тебе. Господь, сегодня мы исповедуем, что у нас есть прекрасный Бог, который может все. У меня есть Бог, сотворивший меня похожим на себя. У меня есть Бог, который может все, везде и всегда. Он любит радовать меня, Он любит удивлять меня, Он любит каждый день все новое творить. Он любит всех людей, Он любит и тебя, Он разрешает делать все, кроме греха. Наш Бог благ и милостив, наш Бог всемогущий, Он всемогущий Бог. Господь творит все, что хочет, на небе и на земле. Наш Бог благ и милостив, наш Бог всемогущий, Он всемогущий Бог. Господь творит все, что хочет, на небе и на земле. У тебя есть Бог, у тебя есть Бог, сотворивший тебя похожим на себя. У тебя есть Бог, который может все, везде и всегда. Он любит радовать тебя, Он любит удивлять тебя, Он любит каждый день все новое творить. Он любит всех людей, Он любит и тебя, Он разрешает делать все, кроме греха. Наш Бог благ и милостив, наш Бог всемогущий, Он всемогущий Бог. Господь творит все, что хочет, на небе и на земле. Наш Бог благ и милостив, наш Бог всемогущий, Он всемогущий Бог. Господь творит все, что хочет, на небе и на земле. На-на-ней, на-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на-на. Еще раз, на-на-най, на-на-на-на-на-на, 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 наш Бог благ и милостив, наш Бог всемогущий, Он всемогущий Бог. Господь творит все, что хочет, на небе и на земле. Еще раз, наш Бог благ и милостив, наш Бог всемогущий, Он всемогущий Бог. Господь творит все, что хочет, на небе и на земле. Наш Бог благ и милостив, наш Бог всемогущий, Он
всемогущий Бог. Господь творит все, что хочет, на небе и на земле. Твори, что хочет, На небе и на земле. твори, что хочет, На небе и на земле. твори, что хочет. На небе и на земле. Аллилуйя. Давайте прославим нашего Господа. О, Иисус, благодарим Тебя за Духа Святого. Сегодня, Господь, мы нуждаемся в Тебе и желаем следовать за Тобой. Лишь в Тебе нуждаюсь я, хочу я быть с Тобой всегда. Ты смысл жизни для меня. Я с Тобой все смогу, огонь и воду я пройду. За Тобой, мой Господь, я иду. Лишь в Тебе нуждаюсь я. Лишь в Тебе нуждаюсь я, хочу я быть с Тобой всегда. Ты смысл жизни для меня. Я с Тобой все смогу, огонь и воду я пройду. За Тобой, мой Господь, я иду. Я иду за Тобой, отвергая всякий страх. Мой Господь, Ты со мной, я всегда в Твоих руках. Я иду за Тобой, Твой покой внутри меня. Славлю я Тебя, Бог мой, Ты есть и Я иду за Тобой, Господь. Я иду за Тобой, отвергая всякий страх. Мой Господь, Ты со мной, я всегда в Твоих руках. Я иду за Тобой, Твой покой внутри меня. Славлю я Тебя, Бог мой, Ты есть сила для меня, для меня. Ты привел меня в свой свет, в сердце мне вложил любовь. Твое присутствие, Господь, прихожу вновь и вновь. Хочу познать Тебя, Бог мой, Ты стал навек моей судьбой. Каждый день я иду за Ты привел меня в свой свет. Ты привел меня в свой свет, в сердце мне вложил любовь. В Твое присутствие, Господь, прихожу вновь и вновь. Хочу познать Тебя, Бог мой, Ты стал навек моей судьбой. Каждый день я иду за Тобой. Я иду за Тобой, отвергая всякий страх. Мой Господь, Ты со мной, я всегда в Твоих руках. Я иду за Тобой, Твой покой внутри меня. Славлю я Тебя, Бог мой, Ты есть сила для меня, для меня. Теперь иду я за Тобой, Господь. Аллилуйя. Иду я за Тобой каждый день, иду я за Тобой, иду я за Тобой, за Тобой. Еще раз. Иду я за Тобой каждый день, иду я за Тобой, иду я за Тобой, за Тобой. Я иду за Тобой, отвергая всякий страх. Мой Господь, Ты со мной, я всегда в Твоих руках. Я иду за Тобой, Твой покой внутри меня. Славлю я Тебя, Бог мой, Ты есть сила для меня, для меня, для меня,
для меня, для меня, для меня, для меня, для меня. Аллилуйя, давайте прославим нашего Господа. О, Господь, помоги нам идти за Тобою, Господь, следуй Твоему Слову, Господь. Аллилуйя. О, Господь, аллилуйя, спасибо Тебе за Твое присутствие. Мы желаем исповедовать, Господь, что Ты самое ценное в нашей жизни, Господь. Открой нам духовные глаза, Господь. Открой нам сердце, наш дух, Господь, чтобы мы это глубоко осознавали, Господь. Сен Тәңірім, күмістен де асыл. Сен Тәңірім, алтыннан да қымбат. Сен Тәңірім, асылдың асылы. Сен бағушың менің құлдам. Сен Тәңірім, Сен Тәңірім, күмістен де асыл. Сен Тәңірім, алтыннан да қымбат. Сен Тәңірім, асылдың асылы. Сен бағушың менің құдайым. Сенен басқа құтқарушым жоқ. Сенен басқа арманым жоқ. Сенен басқа үмітім де жоқ. Сен менің құдайым. Сенен басқа, сенен басқа құтқарушым жоқ. Сенен басқа арманым да жоқ. Сенен басқа үмітім де жоқ. Сен менің құдайым. Ты Господь, Ты Господь, ценнее серебра. Ты Господь, дороже золота. Ты Господь, прекрасней жемчугов. Ты Господь, один лишь мой. Ты Господь, Ты Господь, ценнее серебра. Ты Господь, дороже золота. Ты Господь, прекрасней жемчугов. Ты Господь, один лишь мой Бог. Только Ты, Господь, Спаситель мой. Только Ты, упование мое. Только Ты, Господь, Создатель мой. Только Ты, мой Бог. Только Ты, только Ты, Господь, Спаситель мой. Только Ты, упование мое. Только Ты, Господь, Создатель мой. Только Ты, мой Бог. Только Ты, мой Бог.
Только Ты мой Бог. Только Ты мой Бог. Только Ты мой Бог. Бог есть Дух, и поклоняющиеся Ему должны поклоняться в Духе и в истине. Исповедуем нашу веру. Верую в Тебя, всемогущий Бог, Отец, Творец неба и земли. Верую в Сына Единородного Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, зачатого Святым Духом и рожденного Девой Марией, пострадавшего при Понтии Пилате, распятого на кресте, умершего и погребенного, воскресшего на третий день и вознесшегося на небеса, где Он пребывает по правую руку от всемогущего Бога, и откуда придет совершить суд над живыми и мертвыми. Верую в Святого Духа, верую в единую святую христианскую церковь, в общение верующих, прощение грехов, воскресение тела и вечную жизнь. Аминь. 할렐루야, 오늘도 좋은 날입니다. Аллилуйя, сегодня тоже хороший день. 또 우리가 지금 이 확진자가 많아지면서 교회에서 함께 모여서 예배를 드리지 못하고 있습니다. На данный момент из-за роста больных мы не можем собираться вместе в церкви. 침캐트도 보니까 하루에 500명 이상 계속 확진자가 나오고 있고, В Шымкенте за сутки у нас превышает более 500 человек. 카자흐스탄 전체적으로도 7,000명 이상 앓기 좀 어려운 상황 가운데 있습니다. По всему Казахстану за сутки более 7 тысяч человек, то есть все испытывают трудности сейчас. 계속 또 이렇게 vak신도 맞고 하면서 조금씩 상황이 나아지리라고 봅니다. Мы думаем, что после вакцинации ситуация немножко улучшится. 그래서 뭐 한 가을이 지나면 이렇게 좀 전체적으로 이 상황이 안정되고 이렇게 잘 정상적으로 회복되기를 우리가 기도하길 바랍니다. Будем молиться о том, чтобы осенью все могло нормализоваться, что могли мы все-таки собираться вместе. 우리 아이들이 또 9월이 되면 학교에도 가야 되는데 Потому что в сентябре детям нашим нужно пойти в школу. 여러 상황들이 어려운 것 같습니다. Но все-таки трудно всем сейчас. 우리 이 시간 함께 기도할 때 하나님 이 모든 상황이 정상으로 돌아가게 하시고 Будем молиться, Бог, нормализуй всю эту ситуацию. 특별히 우리 성도님들 가운데 또 안전하게 건강을 지켜주시고 Позаботься особенно о безопасности и о здравии наших верующих, 우리 코로나 비루스 때문에 어려움 당하지 않도록 고통당하지 않도록 주님 지켜주시옵소서. чтобы не было проблем и трудностей из-за коронавируса. Господь, защити нас. 오늘도 말씀으로 오늘 우리 영을 새롭게 해주시고 И сегодня, Господь, Словом Божьим обнови наш дух. 말씀해 주시는 소망을 발견하게 도와 주시옵소서. Помоги для себя найти надежду в Слове Божьем. 우리 함께 Будем 기도하겠습니다. молиться. Господь, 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 Господь. Господь Иисус, мы 사랑의 благодарим 주님, Тебя 감사합니다. за то, что 주님, Ты всегда 우리 이 시간 пребываешь вместе с нами. 영과 진리 안에서 하나님을 예배하며 주여 말씀의 능력으로 우리 가운데 임재하여 주시고 또 우리 모든 성도님들 가운데 하나님 영 안에서 회복을 주시고 말씀의 능력으로 회복을 주시고 주여 특별히 고통당하는 자들이 있으니까 주여 건강을 지켜주시고 주여 건강을 지켜주시고 주여 건강을 지켜주시고 하나님 코로나 비루스의 모든 상황이 정상으로 돌아오게 하시고 하나님의 놀라운 은혜 가운데 회복의 역사가 나타나게 도와주시옵소서. 주여 영과 진리 안에서 회복을 주시고 하나님의 놀라운 은혜가 우리 가운데 함께하길 간절히 원하고 원합니다. 주여 우리 모든 사역자들과 우리 모든 가운데 은혜를 주시고 하나님 모든 것을 지켜주시고 하나님 모든 은혜가 함께하길 간절히 원하고 원합니다. 오 주의 성령이여 성령이여 도우시옵소서. 하나님이여 주님 함께 역사해 주시고 오늘 말씀의 놀라운 생명의 역사가 우리 가운데 임재하게 도와주시고 그 영과 진리를 예배하며 하나님 만나는 시간 되게 도와주시옵소서. 감사하며 예수 이름으로 기도드립니다. 아멘. 사랑해 주님 감사합니다. Господь, любви, благодарим Тебя. 오늘도 영과 진리 안에서 예배를 드립니다. И сегодня мы Тебе поклоняемся в Духе и в истине. 주여 우리가 예배드리는 그 장소가 하나님의 성전 되게 도와주시고 Там, где мы поклоняемся, пусть там будет храм Божий. 오늘도 하나님이 주시는 놀라운 생명의
능력이 나타나게 도와주시고 И пусть сегодня является действие удивительной силы Божьей. 말씀해 주시는 소망의 역사가 우리 가운데 임하게 도와주시옵소서. Господь, дай нам силу, надежду Слова Божьего. 코로나 비루스로 인해 모든 것이 어려운 상황 가운데 있습니다. Из-за коронавируса, Господь, мы испытываем трудности во всем. 특별히 우리 교회와 성도들의 모든 안전을 지켜주시고 Просим об особой безопасности церкви, Господь, и всех верующих, 하루속히 이 바이러스를 다 떠나게 하셔서 чтобы вирус ушел как можно быстрее, 모든 것이 정상으로 돌아오게 하시고 чтобы все вернулось в норму. 하나님 모든 과정 가운데 승리와 회복을 주시옵소서. Господь, дай победу, благодать во всем процессе. 오늘 말씀을 통하여 오늘 영을 새롭게 해주시고 И через Слово Божие обнови наш дух. 말씀해 주시는 소망 가운데 나아가게 도와주시옵소서. Помоги нам двигаться в надежде Слова Божьего. 감사하며 예수님의 이름으로 Мы 기도드립니다. благодарим Тебя во имя Иисуса, молимся. 아멘. 우리 침켓도 교회의 믿음을 한번 고백하겠습니다. Давайте исповедуем песнь по вере Шимкенской церкви. Все верующие Шимкенской церкви имеют страх Господень. Аминь. Все верующие Шимкенской церкви, братья и сестры семьи Божьей. Аминь. Все верующие Шимкенской церкви, духовно зрелые. Аминь. Все верующие Шимкенской церкви, миссионеры. Аминь. Все верующие Шимкенской церкви, служители. Аминь. 하루속히 예배가 정상적으로 드릴 수 있도록 회복되어져서 Мы желаем, чтобы как можно быстрее все могло нормализоваться, что могли мы собираться в церкви, 우리 함께 모여서 이렇게 뜨겁게 외치고 기도하고 찬양하기를 기대합니다. что могли вместе собираться, провозглашать пять столпов веры и прославлять Господа. 이 모든 과정도 다 지나가게 될 것입니다. Этот процесс тоже когда-нибудь закончится. 그러한 믿음을 가지고 함께들 기도하시기를 바랍니다. Я желаю, что могли мы с такой верой с вами до конца молиться. 오늘 함께 나눌 말씀은 고린도전서 15장 50절로 58절의 말씀입니다. И сегодня первое послание к Коринфянам, 15 глава, стихи с 50 по 58. 고린도전서 15장 50절로 58절의 말씀. Первое послание к Коринфянам апостола Павла, 15 глава, стихи с 50 по 58. 우리 말씀을 천천히 함께 읽겠습니다. Прочитаем не спеша Слово Божье. «Но тут скажу вам, братья, что плоть и кровь не могут наследовать Царствие Божье, и тление не наследует нетление. Говорю вам тайну, не все мы умрем, но все изменимся, вдруг во мгновение ока при последней трубе. Ибо вострубит, и мертвые воскреснут нетленными, а мы изменимся. Ибо тленному сему надлежит облечься в нетление, и смертному сему облечься в бессмертие. Когда же тленное сие облечется в нетление, и смертное сие облечется в бессмертие, тогда сбудется слово написанное: поглощена смерть победою. Смерть, где твое жало? Ад, где твоя победа? Жало же смерть грех, а сила греха закон. Благодарение Богу, даровавшему нам победу, Господом нашим Иисусом Христом. Итак, братья мои возлюбленные, будьте тверды, непоколебимы, всегда преуспевайте в деле Господнем, зная, что труд ваш не тщетен перед Господом. Аминь. 우리 모든 성도님들은 주 예수 그리스도를 믿고 죄 사함을 얻고 의롭다 하심을 얻은 은혜를 받게 되었습니다. Все верующие верой в Господа Иисуса Христа получили прощение греха, получили оправдание. 이것이 바로 구원의 은혜입니다. И это для нас благодать спасения. 우리에게는 이 십자가의 은혜와 또 부활의 승리가 있습니다. У нас есть крестная благодать и сила воскресения. 오늘 특별히 본문의 말씀은 믿는 자의 부활에 대한 이야기입니다. И то, что мы читали сегодня, говорит нам о том, что есть надежда воскресения верующих. 성경에서 말하는 이 부활이라고 하는 것은 현재의 몸과 분명히 다를 것이라고 이야기합니다. И Писание говорит, что воскресшее тело будет совсем другим, чем наше нынешнее тело. 현재 우리 육신의 몸은 썩어져서 없어질 몸이지만 То тело, которое мы имеем сейчас, оно тленное и оно исчезнет. 장차 우리가 경험하게 될 부활의 몸은 썩지 아니할 몸이라고 이야기합니다. А тело воскресения, которое нас ожидает, это тленное тело, нетленное тело. 현재 우리의 몸은 고난과 고통 가운데 있는 몸이지만 На данный момент тело наше испытывает страдания и мучения. 장차 우리가 얻을 부활의 몸은 영광스러운 모습일 거라고 이야기하고 있습니다. А наше будущее тело воскресения будет славным телом. 오늘 본문의 말씀에는 이 두 가지의 이야기를 하고 있습니다. И сегодня Писание говорится об этих двух. 먼저는
믿는 자들의 부활에 대한 이야기가 있고 Во-первых, говорится о воскресении верующих, 믿는 자의 이 변화에 대한 이야기가 있습니다. о том, что верующие изменятся. 부활과 변화는 어떠한 모습인가? Что означает воскресение и изменение? 오늘 말씀을 통해서 믿는 자들의 이 부활과 변화라는 제목으로 은혜를 나누겠습니다. И сегодня поделимся благодатью на тему воскресения и изменения верующих. 한 절 한 절 이게 말씀을 살펴볼 것인데요. Мы будем рассматривать с вами стих за стихом. 우리 고린도전서 15장 50절의 말씀 보시면 Стих 50, 15 главы. 50절을 다시 한번 Мы 읽겠습니다. перечитаем. «Но то скажу вам, братья, что плоть и кровь не могут наследовать Царствие Божие, и тление не наследует нетление». Аминь. 이 혈, 피와 육체는 우리의 몸을 구성하고 있는 요소죠. Плоть и кровь – это элементы, которые составляют наше тело сейчас. 뭐 눈에 보여주는 육신의 눈에 보여주는 그 몸을 말합니다. То тело, которое мы видим нашими физическими глазами. 그러나 이 몸은 하나님의 나라에 들어갈 수 있는 그러한 모습이 아니라는 것이죠. Но они не могут наследовать, то есть войти в Царство Божие. 성도는 바로 이 부활의 모습으로 이 하나님의 나라에 들어가게 될 것인데 Верующие войдут в Царство Божие в теле воскресения. 현재의 몸과는 완전히 다른 모습이라고 이야기합니다. Это будет совсем не то, что есть у нас сейчас в нашем теле. 그래서 이 썩을 몸은 우리 육신의 모습을 이야기하고 Поэтому тление говорит о нашем плотском образе. 썩지 아니할 몸은 부활의 모습을 우리에게 이야기해 주고 있습니다. Нетление говорит о том, что у нас будет тело воскресения. 오늘 성경 말씀은 사도 바울이 이제 마지막 때 일어날 일에 대해서 우리에게 이야기해 주고 있는데 Апостол Павел описывает нам о том, что будет происходить с нами в последнее время. 우리 부활하신 주님께서 이제 공중에 재림하실 때 Когда будет пришествие Господа в воздухе, 먼저 죽었던 예수 그리스도를 믿고 먼저 죽음을 경험한 자들이 тогда те, кто прежде умерли во Христе Иисусе, 성경에 보면 죽은 자들이라고 표현하지 않고 на самом деле в Библии не говорится, что они умерли, 그냥 잠자고 있다라고도 표현합니다. но что они погрузились в сон. 그 먼저 죽었던 사람들이 이 부활의 모습으로 변화되어져서 И те, кто умерли прежде, будут воскресены в теле воскресения. 공중에서 바로 그리스도 이 땅에 오시는 이 공중에 먼저 오시는 그리스도를 만나게 되고 И встретиться со Христом, пришествие которого сначала состоится в воздухе. 먼저 믿는 자의 먼저 죽었던 자들이 부활을 하게 될 것이고 И те, которые умерли прежде во Христе, они сначала воскреснут. 그 다음에 믿는 그리스도인들 살아있는 자들에게는 변화가 있을 것이라고 이야기합니다. Уже потом христиане, которые на тот момент будут живы, будут иметь изменения. 그래서 이 부활과 변화는 거의 뭐 동시에 이루어진다고도 볼 수 있습니다. Поэтому можно говорить, что это воскресение и изменение верующих будет происходить 오늘 одновременно. 말씀에 보면 그것이 순식간에 이루어진다라고 이야기합니다. Писание это называет во мгновение ока. 그것은 또한 비밀스러운 일이라고 성경은 이야기하고 있습니다. В то же самое время Библия говорит, что это таинство. 51절로 52절의 설명을 한번 보겠습니다. Мы прочитаем стихи 51 и 52, которые поясняют нам это. 51절로 52절의 말씀 51 и 52. 같이 읽겠습니다. Прочитаем. «Говорю вам тайну, не все мы умрем, но все изменимся. Вдруг во мгновение ока при последней трубе, ибо вострубит, и мертвые воскреснут нетленными, а мы изменимся». Аминь. 52절의 말씀 보면 52 стих. 나팔 소리가 나매 «Когда будет последняя труба, 죽은 자들이 썩지 아니할 것으로 다시 살아날 것이고 мертвые воскреснут нетленными», 이것이 바로 부활입니다. то есть будет воскресение, 그 뒤에 이어지는 보면 우리들도 변화될 것이다. а мы изменимся. 그것은 변화라고 해요. 변화. Это наше с вами изменение. 사도 바울은 끝까지 성도들에게 이것의 이 부활과 변화에 대한 소망을 이야기했습니다. Павел говорит до конца верующим о том, что будет воскресение и наше изменение. 주님이 언제 오실지 모른다. Мы не знаем, когда Господь придет. 그럼 우리는 먼저 죽었던 자들에게는 부활의 소망이 있고 И для тех, кто умер прежде, есть надежда воскресения. 살아서 주님을 만나는 자들에게는 변화에 대한 소망이 있다는 것이죠. А для тех, кто встретит Господа при жизни своей, для них есть надежда 이 изменения. 부활과 변화의 소망을 가지고 살아가는 것이 중요하다는 거죠. Поэтому важно жить такой надеждой воскресения и изменения. 그래서 51절에도 보면 Стих 51. 이것은 너희에게 나타난 비밀. Это тайна для вас. 앞으로 우리에게 나타날 그러한 비밀인데 Это тайна, которая откроется для вас в будущем. 마지막 나팔에 순식간에 홀연히 다 변화될 것이라고 이야기합니다. Вдруг во мгновение ока при последней трубе мы все изменимся. 그러면
이 주님의 재림에 대한 모습에 대해서 성경에는 또 다른 본문에도 이야기하고 있습니다. В других местах Писания также говорится нам о том, как будет второе пришествие Господа. 마태복음 24장 31절의 말씀 보시면 От Матфея 24 глава, стих 31. 예수님께서도 이 마지막 때의 이 모습에 대해서 이야기해 주신 본문들이 있죠. Когда Иисус сам говорит о том, как будет происходить его второе пришествие. 사도 바울도 여러 서신서에서 이야기를 설명해 주고 있고 Об этом же поясняет Павел в своих разных посланиях. 또 우리 지난 시간에 제가 계시록의 말씀을 이렇게 설교하면서 В прошлый раз у нас была проповедь по откровению Иоанна. 마지막에 주님이 오실 때 일어날 일들에 대해서 몇 가지 말씀드린 것이 있습니다. О том, что будет происходить с нами в последнее время. 특별히 마태복음 24장은 Матфея 24 глава. 마지막 때 일어날 일들에 대한 예수님의 그런 설명들입니다. Это пояснение самого Иисуса о последнем времени. 그러면 24장 31절의 말씀 보시면 31 стих. 31절 말씀 같이 읽겠습니다. 31 стих прочитаем. «И пошлет ангелов своих с трубой громогласную, и соберут избранных его от четырех ветров, от края небес до края их». 모을 Аминь. 것이다. 이 마지막 때 큰 나팔 소리가 들리게 되고 Когда будет эта великая труба в последнее время, 그리스도 안에서 먼저 죽었던 자들이 부활을 경험하게 될 것이고 тогда те, кто умерли прежде во Христе, испытают воскресение. 살아서 주를 믿는 자들에게는 변화의 역사가 있을 것이다. А те, кто будут живы на тот момент, будут изменены. 그 변화도 바로 부활의 몸과 같이 변화되는 것입니다. Но изменение будет такое же, как тело 뭐 воскресения. 지금 우리가 가지고 있는 육신의 모습으로는 우리 하늘에 올라갈 수 없죠. Тем телом, которое есть сейчас, мы не можем подняться на небо. 영광스러운 모습으로 변화될 것이라는 것. Но мы в тот момент изменимся, будем иметь такое славное тело 그것은 воскресения. 그리스도의 모습과 같이 변화되는 것을 의미하기도 합니다. То 그리스도. есть будем точно такими же, как Иисус. 주님이 부활의 몸을 가지고 있어요. 부활의 몸. Господь имеет тело воскресения. 지금도 영원히 살아계시죠. Он живет и сейчас, Он жив 우리 모든 вовеки. 그리스도인들도 그런 부활의 모습을 체험하게 될 것이라는 И 것. все христиане испытают такое же воскресение. 자, 데살로니가전서 4장 16절로 17절의 말씀 보시면 1 Фессалоникийцам 4 глава, стихи 16 и 17. 데살로니가전서 1 послание к Фессалоникийцам 4장 4 глава, 16절로 17절 말씀. стихи 16 и 17. 자, 우리 사도 바울이 마지막 때 이 그리스도의 재림에 대해서 어떻게 설명하고 있는가? Это слова того же апостола Павла о втором пришествии Христа. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Прочитаем. «Потому что сам Господь при возвещении, при гласе архангела и трубе Божией сойдет с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде. Потом мы, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем на облаках, в встретении Господу на воздухе, и так всегда с Господом будем». Аминь. 여기는 먼저 자세하게 그것을 설명하고 있죠. Здесь он поясняет уже более подробно. 16절에 보면 16 стих. 주께서 호령과 천사장의 소리와 하나님의 나팔 소리로 친히 하늘로부터 강림하시리니 «Потому что сам Господь при возвещении, при гласе архангела трубе Божией сойдет с неба, 그리스도 안에서 죽은 자들이 먼저 일어날 것이고 и мертвые во Христе воскреснут прежде». 죽은 자의 부활. Будет воскресение 그리고 мертвых. 17절 17 그 стих. 후에 우리 살아남은 자들도 그들과 함께 구름 속으로 끌려 올라갈 것이다. «Потом мы, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем на облаках в встретении Господа на воздухе». 고린도전서에서는 그것을 변화라고 얘기해요. 변화. В первом послании к Коринфянам апостол это называет изменением. 그 변화도 부활의 몸으로 변화되는 것을 말합니다. Изменение таково, что мы будем иметь такое же славное тело воскресения. 17절의 말씀 보면 공중에서 주님을 영접하게 만날 것인데 Стих 17 мы встретим Господа в воздухе. 그리하여 항상 주와 함께 있을 것이다. И вот так будем всегда вместе с Господом находиться. 요한 계시록에 의하면 이 공중에서 이 공중의 잔치가 열리죠. В Откровении Иоанна написано, что будет брачный пир в 이 воздухе, 땅에는 7년 동안 환란의 역사가 나타나게 в 돼. то время как на земле начинается история великой 그리고 скорби. 7년 환란이 끝나게 되면 7 лет скорби заканчивается. 공중에서 그리스도가 계시다가 이 땅으로 이 지상으로 이 땅으로 재림하는 역사가 나타나. И тогда уже Христос с воздуха сойдет на эту землю. 거기에 천년 왕국이 펼쳐지게 되고 Потом открывается тысячелетнее царство. 마지막 심판이 있게 될 것이고 Состоится последний суд. 그리고 이제 새 하늘과 새 땅의 역사가 나타날 것이고 Открывается история нового неба, новой земли. 우리는 그때 부활의 모습으로 변화되어져서 Когда мы изменимся, будем иметь такое славное тело воскресения. 그리스도와 함께 영원하게 축복 가운데 은혜 가운데 살게 될 것이라는. И будем жить вечно со Христом в благословении, благодати. 우리 그리스도인들에게는 이러한 대한 분명한 믿음이 있어야 돼요. 믿음. И у нас, христиан, должна быть такая четкая вера. 물론 여기서 어떻게 보면 좀 먼
미래적인 사건을 우리가 생각할 수 있습니다. Конечно, для нас это кажется событием далекого-далекого 자, будущего. 그러면 중요한 것이 무엇이냐면 Тогда что важно? 그 미래에 이루어질 사건이 오늘 우리에게 어떤 의미를 주는 거예요. 오늘. Что для нас сегодня означает это событие далекого-далекого будущего? 이 성경이라고 하는 것은 항상 지금 우리가 어떻게 살 것에 대한 분명한 그런 가치를 가져다 가치. Поскольку Библия всегда учит нас, как жить нам сегодня, на данный момент, на этом месте. 그 부활과 변화에 대한 그 믿음과 신앙이 오늘 우리에게 어떠한 의미를 주는가 어떤. Что для нас сегодня означает это вера в воскресение и вера в наши изменения? 우리 53절로 54절의 말씀 보겠습니다. Стих 53, 54. 고린도전서 15장 1 Коринфянам 15 глава, 53절로 54절의 말씀. стихи 53, 아니, 54. 부활과 변화의 신앙이 우리에게 어떠한 의미를 가져다 주는가. Что для нас означает это воскресение и изменение? 53절 54절 말씀 읽겠습니다. Прочитаем 53, 54. «Ибо тленному сему надлежит облечься в нетление, и смертному сему облечься в бессмертие. Когда же тленное сие облечется в нетление, и смертное сие облечется в бессмертие, тогда сбудется слово написанное: поглощена смерть победою». Аминь. 자, 이 부활과 변화가요. 이 썩을 몸이 썩지 아니할 몸으로 입겠다. 변화되겠다 이렇게 자세히 설명하는 것인데. Воскресение изменения означает, что наше тленное тело станет нетленным. 이 말씀의 더 중요한 의미는 무엇이냐면 Что есть более важно в этих словах? 54절의 말씀 보면 Стих 54. 마지막에 사망을 삼키고 이기리라고 기록된 말씀이 이루어진다라고 말씀하고 있어요. Когда сбудется слово написанное: поглощена смерть с победою. 이것은 구약의 이사야서에 기록된 말씀이 오늘 우리에게 이루어진다는 것인데. То есть те слова, которые говорил пророк Исаия в Ветхом Завете, исполняются для нас 이 сегодня. 부활과 변화의 신앙이 어떠한 의미로 우리에게 다가오냐면 Что для нас означает вера в воскресение, вера в наши изменения? 이사야 25장 8절의 말씀 보시면 Это Исаия 25 глава, стих 8. 이사야 25장 8절의 말씀. Книга пророка Исаия 25 глава, 8 стих. 우리 말씀 천천히 함께 읽겠습니다. Прочитаю вместе Слово Божие не спеша. «Поглощена будет смерть навеки, и отрет Господь Бог слезы со всех лиц, и снимет поношение с народа своего по всей земле, ибо так говорит Господь». Аминь. 네. 사망을 영원히 멸하시게 될 것이다. Смерть будет навеки поглощена. 이 구약은 예수님이 오시기 전에 쓰여진 것이었어요. Ветхий Завет был записан до пришествия Иисуса, 그러나 그것이 어떻게 그리스도를 통하여 마지막 때 이루어지고 완성될 것입니다. но он описывает, как совершится все в последнее время через Христа. 그러니까 그리스도께서 우리에게 이 하나님의 자녀됨의 권세를 주셨고 И Христос дал нам власть быть чадами Божьими. 그 아들의 생명을 우리에게 주셨는데 Бог дал нам жизнь своего Сына. 그 믿음을 가지고 있는 저와 여러분들은 И мы, имея такую веру, 우리가 마지막에 이 사망을 이기는 승리가 나타나게 될 것이라는 그런 의미입니다. мы увидим в последнее время победу над смертью. 그러면 그게 무슨 의미가 있는가? Какое это имеет значение? 여러분 이 땅에 있어서 가장 큰 절망은 무엇입니까? 절망. Что является на земле самым большим 뭐 отчаянием? 누구나 아플 수 있고 Все могут болеть 뭐 사업에 실패할 수도 있고 или стать 뭐 банкротами, 항상 많은 문제를 이렇게 경험하면서 우리 이 땅을 살아갑니다. переживать кучу проблем, пока живут на этой земле. 그러나 우리 인간의 어떤 육신의 삶 가운데 가장 슬프고 고통스러운 것은 무엇이냐면 Но самая большая печаль и страдание для человека, пока он живет в этой плоти, 죽음의 문제, 죽음. это проблема 이 смерти, 사망. наша смерть. 이 죽음은 왜 우리에게 나타나게 됐습니까? Почему смерть проявляется в 원래 нас? 첫사람 아담과 하와는 영원히 살 수 있는 존재로 만들어졌죠. Первые люди, Адам и Ева, были сотворены так, чтобы жить вечно. 하나님께서 만들어주신 에덴 동산에서 Они были в Эдемском саду, который для них создал Бог. 영원한 생명을 가지고 살아가는 그런 모습으로 우리 처음에 사람 창조되었지만 И были сотворены так, чтобы жить вечной жизнью. 첫사람 아담과 하와가 이 죄를 짐으로 말미암아 Но первые люди, Адам и Ева, совершили грех. 그 죄의 결과로 주어진 것이 사망, 죽음이라는 것입니다. Что дает в результате грехопадения именно смерть. 인류 역사상 그 어떤 누구도 죽음의 문제에서 해방을 얻은 사람은 없습니다. За всю историю человечества никто не избавился от проблемы под названием смерть. 죽음이라고 하는 고통의 문제, 절망의 문제는 우리에게 다 다가올 문제들이죠. И поэтому смерть коснется каждого из нас. 실제로 우리에게 가장 슬픔을 가져다 주는 것이 죽음입니다. И для нас самой большой печалью на земле является все-таки смерть. 근데 우리 그리스도인들에게 한 가지 분명한 사실을 우리에게 말씀하고 있는 것이죠. Но нам, христианам, он говорит одну определенную истину. 우리는 마지막에는 이 죽음을
이기고 부활하고 변화되어지는 승리가 있을 것이라는 거예요. Будет победа, которая даст нам воскресение, даст изменение, победит всякую 그래서 우리 смерть. 그리스도인들이 죽음은 끝이 아니라는 것이에요. Поэтому смерть нас, христиан, это не 네, конец. 우리에게는 영원한 다음 세계와 영원한 하나님의 나라의 천국이라는 소망이 있다는 것이죠. Поскольку у нас есть надежда на вечное Царство Небесное, на вечную жизнь. 그러므로 우리는 이 믿음을 가지고 이 땅 가운데 살아가야 된다는 거예요. Поэтому необходимо жить на земле именно с такой верой. 그 어떤 것도 우리를 절망시키거나 우리를 포기하게 할 수 없다는 것입니다. И ничто не сможет нас тогда просто заставить отказаться от всего или находиться в отчаянии. 마치 죽음이 모든 것을 끝나게 하는 것 같지만 Подобно тому, что нам кажется, что смерть всему вообще принесет конец. 이 사망이라고 하는 이 죽음이라는 것은 이 땅을 지배하는 가장 큰 힘이에요. 가장 큰 Мы 힘. говорим, что смерть – это самая огромная сила, самая великая сила, которая управляет этой землей. 그러나 주님이 다시 오시는 재림의 때가 되면 Но во время второго пришествия Господа 성도들에게 부활의 역사와 변화의 역사가 나타나게 될 것입니다. совершится воскресение и изменение верующих. 그것은 사망을 이기는 승리를 선포하게 되는 사건이 되게 될 것이라. И это событие провозгласит победу над смертью. 거기에 대해서 사도 바울은 이렇게 이야기하고 있죠. И об этом говорит апостол Павел. 55절로 56절의 말씀 보시면 Стихи 55-56. 고린도전서 15장 55절로 56. 1 Коринфянам 15 глава, стихи 55-56. 이렇게 선포하는 거예요. 이렇게. Это его провозглашение. 읽겠습니다. Прочитаем. Самара, Смерть, где 너의 твое 있는 жало? 것이 어디 있어? Ад, где твоя Самара, победа? Жало же смерти грех, а сила греха закон. 사망의 권세는 바로 사망은 죄의 결과 때문에 나타나게 된 것이죠. Смерть проявляется как результат греха. 그래서 인류 역사는 이 사망과 무덤이라고 하는 어떤 죽음의 상징이죠. И поэтому для истории человечества смерть и гроб – это как 그것이 символ нашей 모든 смерти. 사람을 지배했는데 Это управляет над всеми людьми. 그러나 죽은 성도가 부활하게 될 것이고 Но умершие верующие воскреснут, 살아있는 사람이 변화가 될 때 그 а те, кто живы, изменятся. 모든 결과는 바뀌게 될 것이라는 거예요. И тогда все изменится. 그래서 이것은 인류의 최종적인 원수인 사망에 대한 승리가 선포되는 사건이라는 것입니다. Это событие, которое провозгласит победу над последним врагом человечества, над смертью. 이것을 오늘날의 의미로 해석을 하면 Если истолковать сегодняшним языком, 사도 바울이 그러한 믿음을 이렇게 선포하면서 апостол Павел провозглашает такую веру, 여러분 초대교회 성도들의 문제는 항상 죽음의 문제, 죽음의 문제. обращаясь к верующим первой церкви, для которых смерть всегда была проблемой, 내가 언제 잡혀서 죽게 될지 모른다. поскольку они не знали, в любой момент могут меня арестовать и 항상 убить. 죽음에 대한 공포와 그런 어떤 두려움 가운데 있었죠. Они всегда пребывали в таком страхе смерти. 그러면서 사도 바울이 이렇게 위로의 말씀을 선포하는 거예요. Поэтому апостол Павел дает им такое слово провозглашения, утешения. 사망아, 누가 너를 공격하겠느냐? Смерть, где твое жало? 사망아, 너의 쏘는 것이 어디 있느냐? Ад, где твоя победа? 사망아, 너는 결국에는 그리스도의 그런 승리가 우리에게 나타나게 될 것이다. В конечном итоге у нас явится эта победа Христа над смертью. 한마디로 표현하면 두려워하지 말라는 거죠. Иными словами, не нужно бояться. 성도들에게 두려워하지 말라는 거죠. Он говорит к верующим, обращаясь, 우리 не 안에 бойтесь. 그리스도에 대한 부활, 그리스도로 인한 부활과 그런 변화의 승리가 있기 때문에 Поскольку у нас есть эта победа, воскресение и изменение во Христе, 우리 인생에 어떠한 문제와 어떤 일이 나타날지라도 то какие бы проблемы, трудности ни были в нашей жизни, 우리 안에 있는 그런 부활의 신앙과 변화의 신앙을 가지고 있다면 если мы имеем в себе такую веру в воскресение, веру в наши изменения, 두려워하지 않게 된다는 거예요. тогда мы не будем бояться. 우리는 이미 사망을 이긴 능력이 우리 가운데 있다는 것이죠. Поскольку мы имеем силу, которая уже победила смерть. 저도 이 말씀을 이렇게 준비하면서 И готовясь к этой проповеди, 오늘 이 시대의 사람들이 무엇을 두려워하고 살고 있는가? я думал, чего же сегодня боятся люди? 코로나 바이러스가 모든 전 세계를 휩쓸고 있어요. Коронавирус накрыл всю землю. 왜 그것이 우리에게 두려움을 줍니까? Почему он нас устрашает? 혹시 코로나로 인해서 이 사망, 죽게 되지 않을까라고 하는 고통 때문에 그랬어요. Потому что мы думаем, а вдруг я умру из этого вируса? 안타까운 일이지만 많은 사람들이 생명을 잃게 되었죠. К сожалению, многие теряют жизнь из-за этого вируса. 그러나 그것은 또 소수, 아주 적은 숫자입니다. 적은. На самом деле это очень малое количество людей. 근데 너무 안타깝죠. 왜 우리 주변에 우리 친척이나 나의 가족이나 내가 알고 있는 사람이 코로나로 인해서 그런 고통을 당하고 생명을 잃게 되니까. Но печально то, что люди, которые меня окружают, близкие или родные, любимые мне люди, страдают из-за вируса или умирают из-за этого вируса. 저도 작년 올해를 지나면서 너무 괴롭고 힘들더라고요. И поэтому прошлый год и нынешний был для меня большим мучением. 이거 두려움.
какой-то страх. 그러면서 계속 여기에 대해서 선포하고 기도해야 되겠다. Нужно всегда это провозглашать и молиться об этом. 더러운 바이러스와 이 사망의 역사는 떠나가라. Действие грязного вируса и смерть, убирайся вон. 그리고 두려워하지 말라. 두려워하지 말라. Не будем бояться, не 그리고 우리 будем 성도들 бояться. 가운데 안타까운 일로 인하여 먼저 죽음을 경험한 자들이 있을지라도 Даже если среди наших братьев и сестер кто-то уже из-за вируса оказался на небесах, 부활의 소망이 있다. есть надежда воскресения. 그리고 시간만 좀 다를 뿐이지. Просто у каждого свое время. 다 우리에게는 죽음의 문제가 다가옵니다. Но однажды мы все со смертью столкнемся. 누구나 다 겪게 될 문제. Мы все однажды умрем. 그게 조금 먼저 겪느냐 나중에 겪느냐의 문제. Просто кто-то раньше, а кто-то позже. 그러면 우리 교회, 우리 그 하나님의 자녀들은 어떠한 소망을 갖고 살아갈 것인가? С какой надеждой необходимо нам жить, как детям Божьим? 이 땅의 모든 것들은 죽음으로 끝나지만 Все на земле закончится смертью. 우리 그리스도인들에게 이 죽음이라는 문제는 새로운 세계로 들어가는 그런 사건이에요. Но для нас, христиан, смерть – это вход в новый мир. 그리고 주님이 마지막 때 다시 오셨을 때 Будет второе пришествие Господа. 우리에게는 분명한 이 부활과 변화의 사건이 나타나게 될 것이라. И с нами совершится определенное событие воскресения и изменения. 그러므로 사망에 대해서 외치라는 것이에요. Поэтому нужно кричать смерти. 사망아, 너의 쏘는 것이 어디 있느냐? Смерть, где твое жало? 너는 아무런 힘이 없다. Ты ничего не можешь. 내 안에 그리스도의 승리가 있다. Поскольку во мне есть 내 победа 안에 Христа, 부활의 능력이 있다. во мне есть сила 나는 воскресения. 그리스도와 함께 이 땅을 살아가는 것이다. И я живу со Христом на этой земле. 그러면서 그러한 믿음을 가진 자들에게 마지막 권면의 말씀이 뭐냐면 И таким людям есть такое вещание. 오늘 이 말씀의 결론적인 말씀이에요. Заключение сегодняшней проповеди. 57절로 58절의 말씀입니다. Это стихи 57 그러면 58. 우리는 궁극적으로 어떠한 믿음을 가지고 살아갈 것인가? С какой верой необходимо нам жить в конечном итоге? 부활과 변화의 신앙을 가지고 있다는 것이 어떤 의미인가? Что означает, что я имею веру в воскресение и изменения? 57절, 58절 말씀 보겠습니다. 57-58. Благодарение Богу, даровавшему нам победу Господом нашим Иисусом Христом. Итак, братья мои возлюбленные, будьте тверды, непоколебимы, всегда преуспевайте в деле Господнем, зная, что труд ваш не тщетен перед Господом. Аминь. 57절의 말씀 보면 우리 주 예수 그리스도로 말미암아 우리에게 승리를 주시는 하나님께 감사한다라고 고백하고 있습니다. 57 исповедание. Благодарение Богу, даровавшему нам победу Господом нашим Иисусом Христом. 부활과 변화에 대한 믿음을 가진 사람들은 Те, кто верит в воскресение и изменения, 분명하게 우리가 인식할 것이 있습니다. имеют четкое осознание, 우리 주 예수 그리스도로 말미암아 우리에게 승리를 주신다는 것입니다. что Бог дал мне победу Господом моим Иисусом 그것은 Христом. 죄에 대한 승리를 말씀할 것이고 Это победа над грехом, 이 세상에 대한 승리를 말씀하고 победа над миром, 그리고 이 사단에 대한 승리를 말씀하고 победа над сатаной. 여러분 우리 이 땅을 살아가면서 많은 고난과 문제를 겪을 수 있습니다. Мы живем на земле, можем переживать много страданий, 우리 трудностей. 육신이 연약하여 늘 실패하고 넘어질 때 많이 있습니다. Можем терпеть поражение, падать, потому что есть немощь плоти. 그러나 우리의 어떤 연약한 모습 바라보는 것이 아니라 Но нельзя взирать на свои немощи, 우리의 영 안에 함께 거하시는 그리스도, но на Христа, который в нашем духе, 부활하신 그리스도, на воскресшего Христа, 영원한 생명으로 함께 하시는 그리스도, который пребывает с нами вечной жизнью, на Христа. 그 그리스도께서 우리에게 승리를 주시겠다는. Потому что этот Христос дает нам победу. 우리는 이러한 믿음을 가지고 이 땅을 살아가라는 것입니다. Нам нужно с такой верой жить на этой земле. 그러면 그리스도께서 우리를 승리를 주실 때, Христос дает нам победу, 우리가 사망에 대한 이김을 가질 때, когда мы побеждаем смерть. 이거는 어떠한 절망적인 문제에서도 우리가 이길 수 있다는 것이에요. Означает тогда, что мы можем побеждать любое отчаяние. 왜? 그리스도께서 그것을 약속하셨으니까. Почему? Потому что Христос это обещал мне. 그러므로 우리는 어떠한 모습으로 살아가야 될 것인가? Поэтому в каком образе необходимо жить нам? 그러한 승리에 대한 분명한 믿음이 있다면 Если я четко верю в такую победу, 58절 마지막 말씀에 이렇게 이야기합니다. тогда стих 58 говорит так. 사랑하는 형제들아, Братья мои возлюбленные, 너희가 견고하게 흔들리지 말고, будьте тверды, непоколебимые. 견고하여 흔들리지 말고, Будьте тверды, непоколебимые. 견고하여 흔들리지 말고, Будьте тверды, непоколебимые. 항상 주님의 일에 더욱 힘쓰는 자들이 되라라는 것입니다. Всегда преуспевайте в деле Господнем. 마지막 때가 되면 많은 그리스도인에게 시험과 환난과 어려운 문제가 다가올 것입니다. Когда наступят последние времена, ожидается много скорбей и испытаний для христиан. 믿음을 포기하게 되는 많은 문제들이 다가옵니다. Многие проблемы, которые нас просто заставят оставить веру в Господа. 우리는 견고하여 흔들리지 말아야 될 것입니다. Нам нужно при этом быть твердыми, непоколебимыми. 우리가 어떻게 할 때 견고하고 흔들리지 않을 수 В 있습니까? каком случае мы можем быть твердыми, 그 непоколебимыми? 부활과 변화에 대한 신앙을 가져야 됩니다. Когда мы верим в воскресение и в изменение. 마지막 때에 대한 분명한 믿음이 있을 때 Когда мы четко верим в то, что будет последнее 우리 이 время. 땅에서 겪을
겪게 되는 많은 그런 환난과 어려움의 문제를 극복할 수 있어요. Когда мы переживаем многие скорби и страдания на этой 왜? земле, 이 땅의 삶이 끝이 아니니까. поскольку жизнь на земле – это не конец. 죽음조차도 우리를 실패케 할 수 없습니다. И даже смерть не может сделать меня неудачником. 마지막 부활과 변화에 대한 소망이 있기 때문에 Поскольку я верю, что ожидается воскресение и изменение. 사망을 이기시는 그리스도, Христос, который победил смерть, 그것이 우리에게 나타난다는 것이죠. явится для нас. 그러므로 우리는 이러한 믿음으로 선포해야 됩니다. Поэтому нужно такой веру провозглашать. 내가 견고하여 흔들리지 아니할 것이다. Я буду твердым и непоколебимым. 그리고 두 번째는 Во-вторых, 내가 주님의 일에 힘쓰는 자가 되어야 되겠다. я буду всегда преуспевать в деле Господнем. 그러면 오늘날 우리 교회에게 주어진 주님의 일이 무엇입니까? 주님의 일. Какое поручение Господь дал церкви нашей сегодня? 이 주님의 일이라고 하는 것은 성경에도 많은 부분 이야기하고 있는데 О деле Господнем много сказано в Библии. 첫 번째 언급되는 것은 요한복음 6장 29절입니다. Во-первых, Иоанна 6:29. 요한복음 6장 29절의 말씀. Вот Иоанна 6 глава, 29 стих. 무엇이 주님의 일입니까? Что является делом Господа? 요한복음 6장 29절. Вот Иоанна 6:29. 함께 읽겠습니다. Прочитаем. Иисус сказал им в ответ: «Вот дело Божие, чтобы вы веровали в того, кого Он послал». Аминь. 하나님의 일이 무엇입니까? Что является делом Божьим? 하나님께서 보내신 그리스도, 그분을 믿는 것이 주님의 일이라는 거예요. И веровать в того, кого Он послал, то есть во Христа. 여러분, 우리는 더욱더 그리스도를 믿는 것에 힘을 내야 돼요. 힘을. Нам нужно более преуспевать в том, чтобы веровать во Христа. 믿는다는 것은 그리스도와 함께 하나가 되는 의미예요. Верить означает, что я со Христом единый. 그리고 마가복음 16장 15절 말씀. Марка 16 глава, 15 стих. 주님의 일의 첫 번째는 그리스도 자체를, 그분 자체를 믿는 거예요. 믿는 거. Во-первых, дело Господа в том, что верить в самого Христа. 그게 하나님께서 가장 기뻐하시는 일이에요. Это то, что радует Бога больше всего. 그리스도를 믿는 거. Верить во 그 Христа. 믿는다의 의미는 그분과 하나 된다는 의미를 포함하고 있다. Вера означает, что я со Христом единый. 자, 마가복음 16장 15절의 말씀. От Марка 16 глава, 15 стих. 무엇이 하나님의 일입니까? Что еще является делом 무엇이 주님의 Божьим? 일입니까? Что является делом Господним? 마가복음 16장 От Марка глава 16, стих 15. 함께 읽겠습니다. Прочитаем. «И сказал им: идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари». 우리가 그리스도를 믿었으면 Если мы уверовали во 이제 Христа, 그리스도, 그분을 전파하는 일이 바로 주님의 일인 거죠. тогда мы должны возвещать, и это будет дело Господа. 저와 여러분들의 삶을 통하여 그리스도가 증거되어 줍니다. Необходимо, чтобы через нашу жизнь шло свидетельство 우리는 Христа. 복음을 전하는 일에 이렇게 오늘 사도 바울의 이야기처럼 우리가 주님의 일에 힘쓰는 자들이 돼요. Нам нужно преуспевать в деле Господнем, то есть нам нужно возвещать Господа. 내가 복음을 전하는 일에 힘써야 되겠다. Я буду преуспевать в том, чтобы благовествовать. 또 하나 주님의 일은 무엇이겠습니까? Еще одно дело Господа. 마태복음 16장 18절의 말씀 보시면 마태복음 От Матфея 16 глава, 16장 18절의 말씀. стих 18. 자, 함께 읽겠습니다. Прочитаем. 또 내가 내게 이르노니 «И я говорю 너는 тебе, ты, 베드로라, Петр, 내가 이 반석 на сем 위에 камне я 교회를 создам 세우리니 церковь 영구의 мою, 관계가 이기지 и 못하리라». врата да не одолеют ее». 또 하나는 하나님의 교회를 이 땅 가운데 세우는 것. Еще одно – это поставить церковь Божию на этой земле. 주님이 3년 반 동안 이 땅에서 이렇게 사역을 하시고 난 다음에 На земле Господь служил 3,5 года 그 제자들을 남기셨어요. 제자들. и оставил своих учеников. 그 제자들이 부활하신 그리스도를 만났고 Они встретились с воскресшим Христом, 약속의 성령을 만났을 때 получили обещанного Духа Святого. 사도행전에 나타난 그 역사를 보면 И была записана история в Деяниях 그 성령 апостолов 받은 그리스도인을 통하여서 о христианах, которые получили Духа Святого. 예루살렘 지역에 하나님의 교회가 생겨났고 Поэтому в Иерусалиме была поставлена Церковь 또 Божья. 사도 바울이 가는 곳마다 복음을 전했을 때 Куда бы ни пошел Павел, он благовествовал. 그곳에 그리스도를 믿는 자들, И там были верующие во Христа, 그리스도를 따르는 자들, последователи Христа. 그 모임이 바로 교회가 되었다는 것입니다. Это стало церковью. 그리고 그 교회를 통해서 2000년 동안 복음의 역사가 지금까지 전해져 왔어요. Через церковь по сей день передается Евангелие Божие. 2000 лет. 저희 침케트에도 하나님의 교회가 세워졌죠. В Шымкенте тоже стоит наша Церковь Божья. 우리가 견고하여 흔들리지 아니하면서 Мы тверды, непоколебимые, 우리는 그리스도를 믿는 일에 и мы верим во Христа. 그리고 그 그리스도의 복음을 전파하는 일, Мы возвещаем Евангелие 그리고 Христа. 하나님의 교회를 세워가는 것에 Мы ставим Церковь Божью. 우리는 더욱더 힘써 일해야 된다는 것입니다. И нам нужно в этом еще более преуспевать. 여러분, 지금 코로나 비루스로 인해서 많은 것들이 무너지고 있습니다. Сегодня многое рушится из-за коронавируса. 비즈니스 하는 사람도 힘들죠. Тяжело 또 бизнесменам. 우리 아이들이 학교 다니기도 어렵죠. Нашим детям трудно ходить в школу. 뭐 교회도 어떤 교회? А что в церкви? 함께 모여서 함께 예배드리고 함께 신앙생활 해야 되는데 Нам нужно собираться вместе, чтобы вместе вести жизнь веры. 자꾸 흩어놓죠. А мы все время рассеяны. 여러분, 이 불은요
함께 모여야 더 뜨겁게 활활 타오르게 되는 거예요. Когда горит огонь, тогда он горит гораздо ярче, когда там много поленьев. 근데 이 나무를 이렇게 불타는 나무를 이렇게 떼어 놓으면 А если вытащили оттуда одну головешку, 혼자 남으면 она будет гореть, 나중에는 그것이 불이 꺼지죠. но потом потухнет, 그냥 수치되어 있어요. будет просто пепел. 그냥 타다가 남은 나무가 되는 거예요. То дерево, которое горело, но потом просто потухло. 우리 신앙인들에게 이러한 모습이 되면 안 됩니다. И не должно быть такого в нашей жизни веры. 저도 그것이 그 부분이 많이 걱정되더라고요. Я об этом тоже много переживаю. 우리 이렇게 온라인을 통해서 예배를 드리지만 Мы проводим богослужение 이게 онлайн. 계속 지속되다 보면 우리의 믿음이 점점 더 식어져 가요. Но если так будет и дальше, наша вера начнет остывать. 성경은 말씀합니다. А Писание говорит, 견고하여 흔들리지 말라. будьте тверды, непоколебимые. 더욱 주님의 일에 힘쓰는 자들이 되자. Всегда преуспевайте в деле Господнем. 우리가 이 말씀을 기억하면서 Помните это 오늘 слово, 우리의 삶을 통하여 чтобы через нашу жизнь 저와 сегодня, 여러분들의 신앙생활을 통해서 через нашу жизнь веры, 더욱더 주님의 일에 힘쓰는 자들이 되기를 축복합니다. могли мы больше преуспевать в деле Господнем. 우리에게 이런 부활과 변화에 대한 승리가 나타나게 될 것입니다. И такая победа воскресения, изменений проявится у 우리는 нас. 그러한 믿음을 가진 사람인 줄 믿습니다. И нам нужно жить такой верой. 우리 이 시간 함께 기도하겠습니다. Будем вместе молиться, 말씀을 생각하면서 вспоминая слово. 하나님 내가 견고하여 흔들리지 않기를 기도합니다. Бог, я молюсь о том, чтобы мне стать твердым, непоколебимым, 나의 믿음이 무너지지 않게 하시고 чтобы моя вера не разрушилась. 나의 인생 가운데 어떠한 문제 어려움이 있을지라도 Какие бы ни были проблемы, трудности в жизни, 부활이요 변화의 소망이 되신 그리스도를 내가 바라보기 원합니다. взирать на Христа, который есть надежда воскресения и изменения. 주님께서 그 모든 사망과 저주를 이기시고 승리하신 것처럼 Как Господь победил всякую смерть и отчаяние, воскрес. 오늘 인생 가운데 함께 하시는 그리스도를 통하여서 Также через Христа, который в моей жизни, 우리 또한 모든 사망과 저주 절망을 이기게 될 것이고 помоги нам победить всякую смерть, отчаяние, проклятие, 우리에게 이러한 소망을 가진 믿음이 있습니다. иметь такую надежду и такую веру, 주여 내가 견고하여 흔들리지 않게 하시고 чтобы мне стать твердым и непоколебимым, 내가 또한 더욱더 주님의 일에 힘쓰는 자가 되게 도와주시옵소서. еще больше преуспевать в деле Господнем, 그리스도를 믿고 верить во Христа, 그리스도를 전파하고 Христа возвещать, 교회를 더욱더 세우는 일에 утверждать церковь. 나의 믿음을 더하게 도와주시옵소서. Помоги в этом вере усердствовать. 주여 우리의 가정을 지켜주시고 Позаботься о наших 우리의 семьях. 병든 몸을 치료해 주시고 Исцели наши больные 우리의 모든 тела. 문제 가운데 승리를 주시옵소서. И дай победу во всех проблемах. 우리가 5분 정도 뜨겁게 이렇게 기도하겠습니다. Будем горячо молиться минут 5. 가스포 Господь, Господь, 가스포 Господь. 가스포 오 누스비아토이 누스비아토이 누스비 Будьте твердыни, 영광의 поколебимы. 주님을 Аминь. 찬양합니다. 오늘 우리 Всегда 안에 преуспевайте в 부활과 деле 변화의 Господнем. 소망이 Аминь. 있음을 Знаю, что 선포합니다. труд ваш 하나님, мучитель перед 우리 영 안에 계신 Господом. 그리스도 죽음을 이기신 Ибо Ты 그리스도 даровал нам победу. 부활의 능력이요 Господь, Ты дал победу 성령의 Господом 능력으로 нашим 함께 Иисусом 쓰는 그리스도. Христом. 하나님 우리가 Ты даровал победу на всяком 예수 그리스도의 болезни 생명을 немощи. 통하여 항상 На 승리를 всяком 선포하게 하시고 болезни немощи Ты дал 날마다 성령의 победу. 능력으로 충만케 하소서. Господа моим Иисусом 하나님 Христом. 영과 진리 안에서 예배하게 Отец, 하소서. Ты дал мне победу над 주여 всякой 하나님의 проблемой, 놀라운 생명의 역사가 우리 가운데 отчаянием, 나타나게 унынием. 도와주시옵소서. На всякой 주여 болезни, 우리가 немощи, 어떠한 недомогании Ты дал мне 절망과 победу. 어떠한 문제 Господа 가운데 моим 있을지라도 Иисусом 하나님 Христом. 그것이 우리를 실패하지 Дал 않게 победу на 하시고 всякой смерти, 무너지지 않게 отчаянии, 하시고 унынием. 믿음을 가지고 На всяким 승리하게 бессилием, 도와주시옵소서. безысходностью, 사망아 безнадежностью. 너의 쏘는 것이 Дай 어디 мне победу, 있느냐 Господа моим 사망아 Иисусом 너의 공격하는 Христом. 것이 어디 있느냐 내 안에 Господа 이김을 моим 주시는 Иисусом 그리스도의 승리가 Христом. 있다 예수 이름으로 Помни об 모든 этом, 저주와 Господь, 절망은 помоги 떠나가며 быть твердыми, 모든 문제도 непоколебимыми. 떠나갈 치어다 오 Помни об этой 성령이여 победе, помоги 성령이여 нам быть 성령 твердыми и 오 непоколебимыми. 주의 Всегда 성령이여 преуспевать 성령이여 в деле 성령이여 Господнем. 모든 저주와 Всегда 절망의 역사는 преуспевать, 떠나가라 всегда 떠나갈 치어다 преуспевать. 예수의 피로 예수의 Преуспевать 피로 в 예수의 деле Господнем, преуспевать. 하나님 우리 모든 성도들 가운데 Всегда 주여 преуспевать в 부활의 деле 승리로 함께 Господнем. 역사해 주시옵소서 주여 두려워하지 Зная 않게 то, что труд мой 도와주시옵소서 не тщетен перед 주여 Господом. 마지막에 나타날 승리를 바라보면서 어떠한 Зная то, 절망과 что труд 고통 мой не 가운데 тщетен перед 있을지라도 Господом. 하나님이 우리가 주님 두려워하지 Зная, что 않게 труд мой 하시고 не тщетен 예수 перед 그리스도의 생명의 Господом. 역사로 부활과 변화의 역사로 그 믿음을 가지고 Помни о той победе, 승리하게 которую Ты даровал мне, 도와주시옵소서 Господа моим 오 Иисусом 성령이여 Христом. 성령이여 До конца 성령이여 быть 성령 твердо, непоколебимой. 주여 우리 모든 성도들 가운데 До 하나님의 영과 конца 진리 안에서 преуспевать 예배하게 всегда в 하시고 деле Господнем. 주여 믿음으로 우리를 Всегда 더욱더 помни, 새롭게 зная до 해주시고 конца, что мой труд не 하나님의 나라가 우리 тщетен перед Господом. 가운데 나타나게 Труд 도와주시옵소서 мой не тщетен перед 오 Тобой, Господь, 성령이여 аминь. 성령이여 Мой 성령 труд не тщетен перед Тобой, 오 Господь, аминь. 두스비아토이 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 Чтобы от Тебя 오 услышать похвалу, хорошо, 할렐루야 라바이 добрый, 셔라바이 верный 라바이 раб. 셔라바이 Хорошо, 오 добрый, 예레비야 верный раб. 라바라바이 셔라바이 Мало 라바이 ты был 셔라바이 верен, над 라바이 многим Тебя поставлю. 오 Войди в 성령이여 радость 성령이여 Господня 성령이여 Твоего. 성령
Господне. 성령이여 성령. И О, знай, 주의 Пеля, помни о том, 성령이여, что мой труд 성령이여, перед тобой не 성령이여, тщетен. 오 주님의 Мой труд 영광한 перед 여 함께 тобой ни в 역사하시고 коем случае 인도하여 не 주셔서 тщетен. 하나님의 Ведь это 나라와 하나님의 мало 성령으로 трудного 우리에게 нищета 곁에 перед тобою. 충만한 은혜가 나타나게 하시고 Он имеет достойное 아버지여 воздаяние, 영광 как 진리 Христа 안에서 우리가 награду 믿음으로 сейчас на 승리하게 небесах. 도와주시고 오 Помни о том, 두수가 что 또 труд наш 이두수가 не 또 тщетен перед 이두수가 Господом. 오 라바라바 이셔라바야 라바 이셔라바야 Помоги до 라바야 конца во всем быть твердыми, 오 예레비야 непоколебимыми. 라바라바 이셔라바야 라바 Всегда 이셔라바야 라바 преуспевать в деле Господне. 오 예레비야 라바라바 이셔라바야 라바 Ибо Ты 이셔라바야 даровал победу. 오 예레비야 Благодарим 라바라바 Богу, 이셔라바야 라바 даровавшему мне 이셔라바야 라바 победу. Господом 오 моим Иисусом 성령이여 Христом. 성령이여 성령 Над всякой 우리가 болезнью и 견고하여 немощью, 질리지 아니하며 더욱더 над 주님의 всякими 이름 신자들 되게 домоганием, над всякой 도와주시옵소서 проблемой и 그리스도를 трудностью, над 믿는 всякой 일과 смертью. 주여 그리스도를 전파하는 Ты даровал 일과 мне победу 주여 Господом 복음을 моим 위하여 Иисусом 교회 사역을 Христом. 위하여 더욱더 우리가 헌신하고 Ты даровал мне 더욱더 победу в 수고하여 Иисусе Христе. 깨어있게 하시고 Ты даровал мне 우리가 победу 더욱더 Господом моим 견고하여 Иисусом 아니하며 Христом. 하나님은 주님 В Иисусе 그 мы 주님 안에 побеждаем. 모든 수고가 Побеждающий 헛되지 нас 아니함을 идут с 우리가 вами. 믿고 바라보며 마지막 Побеждающий 때에 нас 우리의 идут с 믿음을 주고 вами. 승리하는 그리스도의 во 모든 всем 능력이 우리 нас 가운데 побеждать. 나타나게 도와주시옵소서. Покрой Твоей 주여 우리가 благословением, 마지막 때 покрой, 나타날 защити 주여 нас. 부활과 변화의 것 Покрой, защити 변화의 нас 일들을 Твоей драгоценной 소망하며 кровью. 주여 믿음으로 우리가 Духом 굳건히 Святым 서게 하소서. сойди 주여 늘 преисполни, 날마다 승리의 역사가 우리 가운데 나타나게 чтобы не колебаться, 도와주시옵소서. не уклоняться ни 오 направо, ни 주의 налево, 성령이여 성령이여 성령 чтобы не сомневаться, 주여 함께 역사하시고 기름 быть 부어주시옵소서. твердыми и непоколебимыми, 아버지의 성령으로 иметь твердое и мужественное сердце. 하나님 함께하여 주시옵소서. 감사하며 주 예수님의 이름으로 기도드립니다. 아멘. 제가 여러분씩 기도하겠습니다. Я буду молиться за вас, 각자 예배의 자리에서 и каждый на месте богослужения 믿음을 가지고 сейчас, 손 얹으시기 바랍니다. имея веру, возлагайте руки. 아프신 분은 아픈 곳에, Кто болен на больное место, 문제가 있으신 분은 가슴에 а кто имеет проблемы, положите руки на грудь. 믿음의 손을 얹고 함께 기도하시기 바랍니다. Возлагайте руки веры, будем молиться. 제가 여러분씩 기도하겠습니다. Я помолюсь за вас. 사랑의 주님 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя. 우리에게 놀라운 그 부활과 변화에 대한 믿음을 주시니 감사합니다. Ты дал нам веру в удивительное воскресение и изменение, благодарим Тебя. 주여, 마지막 때 이루어질 그 사건에 대해서 О событии последнего времени. 주여, 우리가 늘 믿음을 가지고 확신을 갖고 살게 도와주시옵소서. Помоги нам всегда верить и жить такой надеждой. 주여, 사망을 이기시는 그 그리스도, Христос, который победил смерть. 부활하신 그리스도, Воскресший Христос. 그 주 예수 그리스도의 승리가 우리 안에 있다라고 말씀하고 있습니다. Ты говоришь, что победа этого Христа пребывает внутри нас. 주여, 우리 안에 사망을 이긴 승리가 있습니다. Внутри нас есть победа, победившая 주 смерть. 예수 그리스도의 승리가 있음을 선포합니다. Внутри нас есть победа Господа Иисуса Христа. 주여, 우리가 늘 믿음을 가지고 이 땅을 살게 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, такой верой жить на этой земле. 주여, 이 시간 믿음을 가지고 선포합니다. И сейчас, имея веру, Господь, мы 이 시간 провозглашаем. 나사렛 주 명하니 모든 질병은 Во 떠나갈지, имя Иисуса все болезни прочь. 모든 더러운 질병은 떠나가라. Все грязные болезни прочь. 모든 육신의 질병은 떠나갈지. Всякие болезни прочь. 주여, 우리에게 회복을 주시고 Господь, дай восстановление. 주여, 그리스도의 놀라운 승리가 임하게 도와주시옵소서. И дай нам удивительную победу Христа. 특별히 우리 가운데 가정과 직장과 사업에 문제가 있습니까? Есть проблемы в семье, в работе, бизнесе. 물질의 문제가 있습니까? Есть материальные 주여, 우리 проблемы. 모든 환경의 문제들도 주님 다 해결해 주셔서 Проблемы окружающей среды, Господь, проблемы 주여, реши. 그 저주와 절망이신 그리스도의 승리가 Что победа Христа, который победил проклятие, 오늘 우리 인생 отчаяние, 가운데 나타나게 하셔서 явилась сегодня в нашей жизни. 모든 사망과 저주 절망이 떠나간 역사 나타나게 도와주시옵소서. Чтобы действие изгнания всякой смерти и отчаяния совершилось с нами. 나사렛 주 명하노니 모든 더러운 바이러스도 떠나가라. Во имя Иисуса всякий грязный вирус прочь. 코로나 비루스는 다 떠나가게 될지어다. Да уйдет всякий 주여, коронавирус. 건강하게 지켜주시고 Господь, позаботься о 모든 здравии. 문제가 떠나가게 하시고 Пусть все проблемы уйдут от 우리 нас. 가정과 직장과 사업장의 모든 것들이 회복되게 도와주시옵소서. Восстанови, Господь, все в семье, в работе, бизнесе. 우리에게 이러한 믿음을 가지고 더욱더 견고하게 흔들지 않게 하시고 Помоги, Отец, такой верой нам быть твердыми, непоколебимыми. 우리가 늘 믿음 안에서 영광의 그리스도를 바라보게 하시고 Всегда взирать вере на славного Христа. 부활과 변화의 승리를 바라보게 하시고 Взирать на свое воскресение и изменение. 더욱더 주님의 일에 힘쓴 자들 되게 도와주시옵소서. И всегда преуспевать в деле Господнем. 주여, 우리가 주님의 일을 힘쓰게 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, преуспевать в деле Твоем. 우리가 이러한 믿음을 가지고 승리한 삶 살게 도와주시옵소서. И жить такой верой, побеждающей жизнью. 감사하며 예수님의 이름으로 Мы 기도드립니다. благодарим Тебя, Господь, во имя Иисуса молимся. Аминь. 교회에서 항상 우리 성도님들께서 기도하고 있습니다. В церкви мы всегда молимся за вас, братья и сестры. 우리 주중에 화수목금 기도회에 참여해 주시고 Я прошу вас участвовать в наших утренних служениях со вторника до пятницы. 마지막 때
말씀 붙들고 승리하는 삶이 되기를 축복합니다. чтобы оказаться побеждающим в последнее время, держать Слово Божьего. 두려워하지 마십시오. Не будем бояться, 그리스도의 승리가 우리 안에 있습니다. поскольку в нас есть победа Христа. 어떠한 절망도 우리를 포기하게 할 수 없습니다. Никакое отчаяние не может нас заставить от Него отказаться. 믿음으로 승리하기를 축복합니다. Благословляю, что могли верой мы побеждать. 기도회, 온라인 기도회에 잘 참여해 주시고 Прошу активного участия в онлайн-богослужениях. 또 주중에는 교회 나와서 개인적으로 기도할 수 있습니다. И в течение недели вы можете приходить сюда сами, в частном порядке молиться. 또 우리 목사님, 전사님 만나서 또 기도도 하시고 Иметь встречу с пастором-проповедником. 또 우리 헌금도 이렇게 하시고 И сделать также приношение. 또 여러분들 더욱더 건강한 모습으로 지내다가 만나기를 축복합니다. Я желаю, чтобы наша встреча была в благословении и здравия. 또 이렇게 기도 제목 있으면 항상 우리 목사님, 전사님에게 알려주시고 Если есть тема молитв, пожалуйста, всегда говорите пастору или 우리 проповеднику, 다 함께 기도하도록 하겠습니다. что могли вместе молиться. 또 개인적으로 물질의 어려움이나 여러 가지 직장의 어려움 때문에 힘들어하는 분들이 있다면 Если кто-то имеет личные материальные трудности, проблемы в работе или бизнесе, 뭐 여러분 살다 보면 우리 인생 가운데 문제가 찾아옵니다. поскольку проблемы бывают у всех на самом 진짜 деле. 먹을 것이 없고 힘들고 어려운 상황이 닥칠 수도 있습니다. Нет еды, нет ничего, бывает так. 그때 부끄러워하지 마시고 우리 목사님, 전사님께 요청하십시오. 요청. Когда я прошу, чтобы вы, не стесняясь, попросили пастора или проповедника, 먹을 것이 필요합니다. что вам нужна еда. 여러분 우리 교회는 여러분들에서 언제든지 도와줄 마음이 있습니다. Церковь всегда готова оказать вам помощь. 또 실제 그렇게 돕고 있습니다. И на самом деле мы оказываем помощь. 우리 많은 분들이 모든 어려움과 힘든 상황 가운데 함께 사랑으로 서로가 서로를 돕기를 원합니다. Я желаю, чтобы в это трудное время могли особо друг другу помогать и заботиться с любовью и со вниманием. 필요한 것이 있으면 요청하시고 Если что-то нужно, скажите. 함께 기도하고 Мы будем молиться, 함께 이 위기를 잘 극복하기를 축복합니다. чтобы этот кризис нам всем благополучно пережить. 그래서 우리 목사님, 전사님들과 함께 기도하면서 우리 성도님들을 돕기를 원합니다. Я желаю, чтобы наши служители могли еще больше молиться за братьев и сестер и помогать им. 또 여러분들이 개인적으로도 성도님들이 주변에 어려운 사람이 있거나 뭐 친척이나 또 주변에 이웃 가운데 어려운 당하는 데 있으면 진짜 주님의 사랑을 가지고 도와주길 축복합니다. Если в вашем окружении есть люди, которые нуждаются в помощи, которым тяжело, ваши родные, соседи или близкие, окажите им помощь, 우리 믿음으로 승리하고 чтобы нам верой 우리의 побеждать, 삶으로 사랑을 실천하면서 чтобы на практике показать любовь 우리가 함께 이 땅 가운데 하나님의 나라를 확장하기를 원합니다. и вместе на земле расширять Царство Божье. 이 시간 제가 이제 마무리 기도하고 축복 기도하고 축도함으로 오늘 주일 예배를 마치도록 하겠습니다. Мы закончим богослужением молитвой благословения. 제가 기도하겠습니다. Я помолюсь. 사랑해 주님 감사합니다. Господь, мы благодарим Тебя. 우리의 모든 예배를 기뻐 받아 주시옵소서. Прими с радостью все наше богослужение. 오늘도 영과 진리 안에서 하나님을 예배합니다. Господь, мы Тебе поклоняемся в Духе и в истине. 주여 우리 예배 자리 가운데 하나님의 영광이 나타나게 하시고 И там, где мы поклоняемся, пусть туда сойдет слава 주여 Божья. 우리의 가정을 제단 삼아 오늘도 예배를 드립니다. Господь, наша семья стала жертвенником, где мы Тебе 주여 поклоняемся. 하나님의 모든 영광 우리 가정 가운데 나타나게 하시고 Пусть явится слава Божья, Господь, в нашей семье. 우리 예배 자리 가운데 성령으로 임재해 주셨습니다. И на место поклонения сойди Духом Святым. 하나님의 놀라운 회복의 역사, 승리 역사가 나타나게 도와주셨습니다. Яви действие удивительного исцеления и восстановления. 또 주중에 기쁨과 감사함으로 예물을 드리는 사람들이 있습니다. Есть братья и сестры, которые делали с любовью приношения всю эту неделю. 그 드려진 손길에 하나님의 복이 나타나게 하시고 Благослови руки дающие. 예물이 쓰이는 곳에 하나님 나라의 역사가 나타나게 도와주시고 И там, где используется приношение, пусть сомнятся действие Царства Божьего. 우리가 늘 그리스도의 승리를 바라보게 하시고 Помоги нам всегда взирать на победу Христа, 늘 성령으로 충만케 하시고 всегда преисполняться Духом Святым, 더욱더 견고하여 흔들리지 않게 하시고 чтобы стать более твердыми и непоколебимыми, 주님의 일에 힘쓰는 모든 침캐투의 성도들 되게 도와주시옵소서. чтобы все верующие в Шымкентской церкви всегда преуспевали в деле Господнем. 한 주간도 말씀 붙들고 기도하며 승리하게 하시고 Помоги нам всю неделю побеждать, держать Слово Божие, пребывая в молитве, 하나님의 놀라운 승리가 나타나게 도와주시옵소서. чтобы узреть, Господь, Твою удивительную победу. 지금은 우리 주 예수 그리스도의 무한하신 은혜와 И теперь безграничная благодать Господа нашего Иисуса Христа, 아버지 하나님의 영원하신 사랑하심, вечная любовь Бога Отца, 성령께서 늘 함께하시고 승리케 하신 역사가 сила и победа Духа Святого 오늘 예배 가운데 함께한 모든 성도의 삶 가운데 이제 여러분들 영원토록 함께하실지어다. в жизни всех верующих, кто был с нами на этом богослужении сегодня, да пребывает отныне и во веки веков. Аминь.